Лотос – клюв золотого попугая. Удивительные, прозрачно-ажурные кусты редкой культуры каждый год покрываются цветками, напоминающими яркие клювы попугаев. Бутоны имеют оранжево-красную окраску и располагаются вертикально на побегах. Особенностью вегетации клюва попугая является цветение при невысокой температуре воздуха, поздней весной и осенью, после спада летней жары. Цветок, растущий на Канарских островах, не смог бы размножаться без помощи человека. Ученые утверждают, что единственный опылитель клюва попугая, птица-нектарница, исчезли уже к началу 20 века. Заменить способ опыления не удалось до сих пор, поэтому процедуру производят вручную. На Канарах все еще рассказывают легенду о солнечных птицах, спускавшихся к цветкам с небес.